911. Что у вас случилось? Все разговоры записываются, да? Да, сэр. Хорошо. Слушайте, меня зовут Дейл Маркс. Мне нужно оставить сообщение для жены, Дэнни Маркс. Я на рейсе 46, и мы падаем. Самолет падает, сэр? Пожалуйста, у меня мало времени. Мне надо передать кое-что жене. Вы мне позволите? Хорошо. Просто скажите ей, что я думал о ней. И о малышке. Вряд ли мне когда-нибудь еще удастся их увидеть. Я люблю тебя, Эдди. Прости, что я не смог вернуться домой. Но я ищу одного выжившего. Его зовут Дейл Маркс. Прости, Эбби. Я знаю, это нежно хотел услышать.